Привет, дорогие друзья, привет, дорогие подписчики, добро пожаловать на мой канал. И добро пожаловать на самый первый пробочный тест-драйв на электроскутере Mini Pro Mi 716. Поехали! Так, ребят, самый первый тест-драйв. Пробуем. Круто! Мягенький прям какой. Здесь приключения скоростей нету. Он просто сам так. Сейчас проверим. Тормоза отличные. Вообще супер. Просто посадочка для меня прям как раз. Можно что поноровиться. Все-таки девушка едет, а не мужик, доставщик. На нем уже, конечно, не так просто маневрировать, поэтому он в основном будет для курьеров, ну, либо для таких вот очень неторопливых городских покатушек вместе с семьей. Он очень крутой. Но один минус, он очень тяжелый. Если какие-то минусы искать, то именно вот эти. Ребят, прям нужно как на байке вот сходить в повороты. Это не просто. Нужно приноравливаться, так можно и поехать нафиг. Ладно, здесь мы все-таки с вами слезем. Чтобы меня не упрекали. Так, ребят, на первых порах пока не сильно разгоняюсь, чтобы привыкнуть немножечко к его ходу. Но это теперь я точно как у байкер. Что здесь? Такое трещит, интересно. Ну, он, в принципе, мне по росту. Более высокий человек здесь, наверное, сядет, потому что у него колени будут упираться прям в рулевую стойку. Она не регулируется по высоте. Так что это для таких средних весовых категорий. Это ключи, ребят. Это ясно. Даже пока специально не пользуюсь тормозами. Просто отпускаю чуть. Очень удобный рычаг. Прям вообще супер. Здрасте. Сейчас попробуем вас объехать. Вот я хотела байкерский, вот вам, пожалуйста. Потому что тот скутер, он все-таки чуть более семейный. Так, вот смотрите, вот чуть пытаюсь в поворот вписаться на первый раз. Хоть он низкий. Ладно, все. YouTube теперь прицепится.
часть его видно. Я только не понимаю, какая там скрипит. Это в переднем колесе. Может быть, немножечко крыло, скорее всего. Скорее всего, крыло надо будет подкрутить. Разгоняется, но очень, ребят, резво. Но вот надо прям в эти привыкнуть ходить в повороты. Это все-таки очень специфичный транспорт. Что можно сказать, мне его дали попользоваться в том числе. Так, вот сейчас посмотрим, как он в горку будет забираться. Накат хороший, все отпустил, он прям сам катится. Глаза. Отлично. Как на меня достаточно с вами. Конечно, девчонки с такими не ездят. Но крутые девчонки есть. Пока так все чуток страшновато, он действительно из всех моих, он самый мощный. Повороты надо потренироваться. Плюс еще немножко грохочет аккумулятор, я его поставила немножко не так. Они вообще, конечно, сделали неправильную, скажем так, посадку аккумулятора. Его нужно было совсем в другую сторону ставить. Они поставили, ну, грубо говоря, его влево, а лучше было бы вправо, потому что иначе провод очень там начинает перекручиваться. Ну, в общем, иногда вот начинает какая-то вот быть дурацкая тема. Тема в плане, что они не сообразят, как лучше сделать вот простую вещь. Знаете, я уж здесь не буду слезать, раз уж зеленый там загорелся. Но увидели, что я слезала. Замоталась. Поворотики. Может быть, фары немножечко грохочет. Можно, в общем, посмотреть. Вы это уже смотрите после того, как я его, я думаю, сделаю. Мужики на меня прям таращатся, да. Ну, сейчас по посадке высокий человек сюда не сядет абсолютно точно. Вот у меня сантиметров 20 до руля еще.
Так что какой-нибудь 1,80 м, 1,90 м, уже у парней тем более ноги длинные. Они просто у них будут к ушам прилипать. То есть либо сюда нужно какую-то вот прям колесу приделать. Вот эти вот ножки. В принципе, это можно без проблем, я думаю. Тогда будет нормально. То есть вот туда вот ноги как-то будут, как все байкеры, в принципе, делают. Ну, у тех, у кого такие, типа Харлеев, наверное, с высоким рулем. Они ноги ставят вперед. Колес, конечно, огромные, поэтому такие все неровности он прям проглатывает в легкую. И руль удобный. Ну, точнее, вот эта вот дроссельная поворотка, назовем так. Так что, чтобы чуток просто повернуть, прям я слегка тело наклоняю, даже руль практически не выворачиваю. Так, в принципе, все эти ездят, товарищи байкеры. Руки в наушниках, ничего не видит, ничего не слышит. Так, сейчас народ пройдет, и мы... Ну, поедем. Но техника, вообще любая, ребят, хорошая техника, хорошая сборка, она всегда крутая. Вот на первую секунду, когда начинаете тестировать, она всегда очень крутая. И, конечно, кататься тоже с таким габаритом не везде получится, но это уж надо смотреть. Кому-то поплохело прямо на дороге. Все, отпустил, он катится сам. Так что здесь, ну, конечно, ух, как я грохочу. Как ты сделал рывочек, все, дальше катится сам. Он тоже поехал доставщик, тоже у него там шкрипит что-то. Так, где-то там какая-то будет выбоина. Ее уже задел я. Ух. 7, 6, 5. Так, извините, девушки не встают. Так, вот здесь с горочки, ребят, надо очень аккуратно. Сюда у меня эта горочка. Чуть страшно на ней. Так, придется мне чуть притормаживать, не сильно, а тормоза здесь хорошие. Но я экономлю электричество. Прям экономлю. Машинки вон здесь одна за другой заворачивают. Так, толкнули.
Поехали. Так, это кто-то свой, какой-то там спайдер, по-моему. Не могу точно сказать. Не могу точно сказать. Так, доставщик на ту сторону перебрался. Ладно. Я ни с кем не соревнуюсь. Не собираюсь. Да, прикольно. Прикольно, ребят, прикольно. Ничего не могу сказать. Прям вообще крутяк. Но опять еще раз надо привыкать. Если до этого вы ездили на только электросамокатах, как я там, ну ладно, электровелосипедах, к такой технике надо привыкнуть все равно. Чувак, помню, на Кубу X1 поехал. Извините, обогнали товарища. Люблю, когда сзади едут, не люблю сама ехать еще сзади. Так, чуть аккуратно здесь в поворот вписываемся. Ух. Да, то есть вот на скорости в повороте только могут байкеры, которые катаются не знаю сколько лет. И то на шоссе таких все-таки не такие узкие повороты, они пошире. Сколько подметалок параллельно. Пешочком перейти. Так, что там где-то опять за мной поедет. Ну, естественно, есть только самая одна хорошая дорога-то. Прям вот об эту, об крыло что-то бьется, как типа троса. Да. Следом собирались.
плохое решение. Сильнее дашь. Как-то так это и перестанет. Звук прям меня бесит. Так, сейчас меньше. Значит, это что-то там прям бьет под крыло бьет.
едешь аккуратно, слышно. Как вариант, может быть, что-то там с колесом. Самокатик Куга, типа G какого-то. Так, ну все, стуков нету. Вообще, ребят, круто. Ну реально, вот, нельзя ничего сказать вообще в минусах. Ну, в минусах, вот давайте, если так, сейчас пока еду, что мне не понравилось. Ну, вес, разумеется, да. Для девчонок такая штука, куда-нибудь ее заносить, завозить по лестницам, это просто unreal. Уж поверьте мне, столько вы не чемпион мира по борьбе какой-нибудь и поднятию тяжести. Вот, маленькая дырочка есть в деке, ее нужно будет потом загерметить, потому что если есть, конечно, в дождливую погоду, там может влага попадать. В основном все остальное сделано очень хорошо.
Привирает одометр, как мы убедились. В среднем на 2-3 км в час он привирает. То есть не одометр, а спидометр, прошу прощения, спидометр подвирает. Опять это не слишком страшно, не слишком принципиально. Но вот как сделан аккумулятор очень хороший. То есть его, разумеется, можно заряжать отдельно. Вот смотрите, горка, да, он легкую вообще горку затягивает. Просто вообще как нефиг делать. То есть эти 800 ватт у нас в основном не на скорость, а на подъем различные. Вот. А как сделан провод, то есть вы видели, все-таки лучше бы его переделать совсем в другую сторону. Поэтому, если покупаете аккумулятор, лучше, чтобы разъем был в другой стороне. Потому что там уже наклеены были эти вот специальные липучки, чтобы аккумулятор просто не скользил там в этой внутри. Но по-другому как-то, конечно, не очень. А в целом, не знаю, ребят, значит, максималочку померили, будем потом тестировать пробег, но я думаю, что около где-то 40, вот так у меня сейчас я остановлюсь, на вольтметре было где-то около там 50-49 примерно. Учитывая, что я уже на нем около, 15 нет, но десяточки точно проехала. Сейчас мы туда поворот другой сделаем. Соответственно, 5 делений он сейчас иногда показывает. Нет, поворот мы сюда не сделаем. Извиняйте. Ну что, вот здесь вот он болотистая местность, можно окунуться и искупаться. То есть, в принципе, по паркам на нем покататься нормально, вы никого не испугаете еще раз. Но все-таки сделайте механический звоночек, как у меня, чтобы детей в парках не пугать. И поскольку у него нету огромной максимальной скорости, как заявлено, 35-40. Нет, это 38 примерно. 28 нужно. Так что все для города вообще, то есть он практически это легальный самокат. А мощность мотора он все-таки в основном идет именно на отрыв. Так, давайте все-таки сюда завернем. Я уже немножечко приноровилась на нем заворачивать корпусом. Хотя поначалу, ребят, страшновато было. Вот прям. Он, конечно же, ребят, это не самокат. Он более вот такой монументальный. Он неповоротливый. Но опять надо приноравливаться. Я думаю, к любой технике можно приноровиться. Тогда никаких у вас сложностей не возникнет абсолютно. Так, давайте сюда, потому что я хочу еще в другое место поехать. А для вас сейчас поездка опять закончится, наверное, на метро Алматинской. Посадка, ребят, просто бомбовая. Это очуметь. Близняшек повезли. Повезли близняшек. Так. Спасибо. Эти прям, конечно, арки прям обалденные. Так что, как видите, руль большой, сюда можно много чего можно. Плюс, кстати, в комплекте сумка шла. Сумку я просто уже не стала вам показывать, но, разумеется, там еще сумка. То есть просто не стала ее вешать сюда. А так, в целом, да, круто. Так, сейчас аккуратненько.
Ключи, конечно, позвякивают. Плюс у меня такой еще здесь брелочек. Так, можем, конечно, сразу на ту сторону. Давайте. Тут и вся. Здесь достаточно до него узковато. Ну ничего. Аккуратненько. Не спеша. Чтобы не покутать. Плюс у меня к нему еще есть дополнительные крылья в стиле молния. В среднем комплекте это 2 с небольшим тысяч стоит. Так что если вдруг эти будут уже куцаться, спокойно можно второй комплект спокойно поставить. Без проблем. Так, пропускает меня водитель. Как здесь воняет бензином. А нам с вами бензин не нужен. Я уже 100 раз проезжаю заправки, об этом говорю. Есть только помыть. Вся. Потому что сейчас пыль, конечно, он так быстренько, это черная пластмасса, она быстро пылью покрывается. Но все равно, ребят, крутая штукенция. Просто крутая. Пробег, наверное, все-таки мы с вами будем мерить в основном по паркам. Ну, я уже я примерно прикинула, сколько. То есть 40, да, это максималка. Наверное, даже надо чуть поменьше. Опять в зависимости от той скорости, на которой мы с вами передвигаемся. Раз 28 максималка, конечно, он быстрее разрядится. А с другой стороны, 800-ваттный мотор, может быть, экономит немножечко. Уже мы, как я сказала, уже где-то 17 километров проехали. Я так примерно десятку уже прибавляю к тому состоянию, которое я уже на нем проехала. В этаж так еще слишком убавился. Так, ну вот тут мы сейчас скоро остановимся. Таких крыш-колесах прям вообще крутяк. Надеюсь, видос вам понравился, так что не забудьте поставить ему лайк, написать комментарий. Спасибо за ваш просмотр. Конечно, подписывайтесь на мой канал. И до новых встреч!